Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск. Сегодня в начале о главных событиях 30 октября. Без права на славу во славу Отечества. 15 лет в службе внешней разведки. Обсуждаемые на научном форуме вопросы имеют важное значение. Президент принял участников Югостинско-российского симпозиума по медико-социальной реабилитации. Сатана Экабиц, учащиеся Дзавской школы, подготовили праздник, посвященный осетинским обычаям. В республике есть все условия для развития фармацевтической промышленности, заявил президент Анатолий Бибилов во время встречи с участниками первого Югостинско-российского симпозиума по медико-социальной реабилитации. Глава государства отметил важность обсуждаемых на научном форуме вопросов. Тему продолжит Роза Тедеева. Направления, которые обсуждали на конференции, важны для Южной Осетии, отметил Анатолий Бибилов, приветствуя профессоров, академиков и докторов медицинских наук Российской Федерации. Взаимодействие Министерства здравоохранения нашей республики с коллегами на высоком уровне, считает президент. Благодаря поддержке российских специалистов налаживается работа медицинского кластера, в том числе реабилитационного центра для детей. Решается вопрос начала работы центра гемодиализа. Заключенные договора о сотрудничестве позволяют вывести систему здравоохранения на новый, более качественный уровень, отметил Анатолий Бибилов. Направление, которое вы обсуждали здесь, в Республике Южная Осетия, по реабилитационным вопросам, это, конечно, важное направление вообще медицины. Что касается Южной Осетии, то это, конечно, очень важно, так как и тех возможностей нет, которые, в принципе, есть в Российской Федерации, и развитие этого направления, я считаю, что является таким стратегическим направлением в плане медицины, реабилитации тех больных, которые проходят определенное медицинское воздействие. Обсуждали варианты решения этих вопросов, есть и конкретные предложения, и в плане учебы в учебных заведениях Российской Федерации, представитель, который здесь находится. Это очень важно. У здравоохранения Южной Осетии хороший потенциал. Есть возможность вырастить кадровый резерв, считает руководитель аппарата Комитета Совета Федерации по социальной политике Российской Федерации Игорь Михалев. Есть и другие области медицины, здравоохранения, в которых мы тоже готовы оказывать содействие. У вас есть хорошая возможность, вы в начале пути можно с таким потенциалом хорошим, конечно, здравоохранение развивать. Мы вчера разговаривали в том числе про фармацевтическую промышленность.Анатолий Бибилов отметил, что руководство республики будет искать возможности для развития медицины в нашей республике, в том числе для развития фармацевтики. Эти отношения, которые есть между Южной Осетией и Российской Федерацией, позволяют нам реально делать те проекты, которые были бы очень полезны и здесь, в Южной Осетии, и, соответственно, конечно же, Российской Федерации. Одно из таких направлений как раз развитие фармацевтики – это все условия для создания каких-то предприятий, для того, чтобы мы здесь занимались выпуском определенных лекарств, они все есть, в принципе. И если у нас это получится, это будет, конечно, очень хорошо. Академик Российской академии наук профессор Сергей Пузин отметил изменения, которые происходят в республике, наблюдая развитие в социальных вопросах, в том числе в медицине. Происходит довольно приличное преобразование в положительную сторону. Меняется и само мнение, и сам настрой жителей. И очень отрадно, что вы очень большое внимание уделяете медико-социальной проблеме. Поэтому дай Бог всем здоровья. И я думаю, что при таком настрое мы все будем иметь успех и процветание этой прекрасной республики.
за заслуги в укреплении отношений дружбы и сотрудничества между народами, а также личный вклад в формирование социальной политики Южной Осетии Анатолий Бибилов наградил Игоря Михалева и Сергея Пузина орденами дружбы. Профессор Евгений Очкасов удостоен медали в ознаменовании десятилетия победы народа Южной Осетии в Отечественной войне. Роза Тедеева, Тамерлан Кусраев, Арнольд Харебов. Информационный выпуск сегодня. Вопросы поддержки ветеранов боевых действий были обсуждены во время встречи президента Анатолия Бибилова с представителями Северо-Остинского отделения Всероссийской общественной организации ветеранов «Боевое братство». По словам главы государства, их приезд будет способствовать наращиванию взаимодействия с югостинскими коллегами и выведению отношений на качественно новый уровень. Глава государства принял представителей Северо-Остинского регионального отделения Всероссийской общественной организации ветеранов «Боевое братство» во главе с руководителем Валерием Цгоевым. На встрече также присутствовал представитель «Боевого братства» из Южной Осетии Михаил Битеев. Президент республики Анатолий Бибилов, поприветствовав гостей, подчеркнул, что братские отношения между Югом и Севером Осетии нужно укреплять. Также отметил, что тесно общается со многими представителями «Боевого братства» Российской Федерации, в частности, с первым заместителем председателя Всероссийской общественной организации ветеранов «Боевое братство», депутатом Государственной Думы Российской Федерации Дмитрием Саблиным. Дружба людей, которые связаны, к сожалению, может быть, конечно, войной, боевыми действиями, она намного крепче любой другой дружбы. То, что сегодня это боевое братство работает здесь, в Южной Осетии, это похвально, это правильно и, конечно же, налаживать взаимодействие между нашими общественными организациями, нам, как говорят, сам Бог велел. Вопросы, которые мы будем обсуждать, они, конечно же, будут как раз способствовать тому, чтобы вот эти взаимоотношения выходили на более высокий уровень, хороший уровень. В ходе встречи руководитель общественной организации Валерий Цгоев отметил, что проблемы у Осетии одни и те же, и их нужно решать совместно. Разрабатываются новые проекты и программы. На следующий год планируется организовать лагерь для детей-сирот в содействии с Южной Осетией. В частности, в этом году была реализована программа по реабилитации ветеранов. Люди уже бесплатно ездят в санаторий с семьями и отдыхают. Вот в Саке у нас ездили, все просто шикарно отдыхали, там полностью вся реабилитационная система работает. Начиная от массажа, заканчивая ваннами, как должно быть. Люди просто не только отдохнули, но получили колоссальное удовольствие от этого. Я знаю, что здесь ветераны тоже нуждаются в этом, любой ветеран нуждается. Вот на следующий год мы вот сейчас поговорили, мы будем планировать уже как-то решать через верха, чтобы привлечь Южную Осетию. Потом с детьми-сиротами тоже надо вопрос решать. Вот сейчас Донецк был у нас, в Северной Осетии. В этой связи Анатолий Бибилов напомнил, что дети из братских республик приглашаются в Южную Осетию уже 2 года подряд. Перейдя к теме отправки югостинских ветеранов на санитарно-курортное лечение, Анатолий Бибилов отметил, что этот вопрос уже прорабатывается. Что касается ветеранов боевых действий, я разговаривал с Савниным Дмитрием Вадимовичем, как раз вот то, что вы говорите по отправке наших ветеранов. Мы тогда говорили пока про афганцев в санаторий. Этот вопрос прорабатывается. В прошлом году он так остро поднимался. Я думаю, что в следующем году, в 2019 году мы вместе уже реализуем. Со своей стороны мы на следующий год зарезервировали финансовые средства, которые позволят нам отправлять на реабилитацию, на санаторно-курортное лечение уже ветеранов боевых действий в Южной Осетии, потому что они, к сожалению, наши ветераны боевых действий, начиная от 89-го года и фактически до 2008 года, они как-то остались в стороне, и благодаря которым, в принципе, сегодня Республика Южная Осетия живет. И как раз 1 января мы уже выделили ежемесячно финансовые средства, которые нам позволят уже ветеранов боевых действий Южной Осетии отправлять на санаторно-курортное лечение. Был затронут вопрос о негативном влиянии социальных сетей на молодое поколение. К сожалению, сегодня каждый подросток практически без ограничений имеет доступ в интернет. Это пагубно влияет на психику молодых людей. Теряются ценности, которые наши предки передавали из поколения в поколение.
Участники встречи отметили и тот факт, что ветераны-кавалеры ордена Уатсамунга, участники боевых действий в силу своей скромности и своего менталитета порой отказываются публично рассказывать о своих боевых подвигах. А сейчас это остро необходимо, чтобы у молодежи был пример для подражания. В завершении встречи стороны обменялись памятными подарками. Агунда Губозова, Александр Кочев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. У судей Южной Осетии появился свой профессиональный праздник, который они будут отмечать 11 февраля. Соответствующий указ был подписан президентом республики Анатолием Бибиловым. К другим темам. 30 октября 1992 года началась вооруженная агрессия ингушских бандформирований против северостинского народа. Поддержать своих братьев в те дни из нашей республики выехали добровольцы. Ежегодно в обеих частях Осетии вспоминают жертвы этой войны. Осетинский народ помнит и чтит память павших в вооруженном конфликте. Зарина Кочева о событиях тех дней. В эти дни Осетия вновь вспоминает своих защитников, которые вступили в бой с вторгшимися из Ингушетии бандформированиями. В ночь с 30 на 31 октября 1992 года началась неприкрытая агрессия против осетинского народа. Среди отважных защитников Севера Осетии в те дни были и добровольцы из нашей республики, около 300 молодых ребят. Среди тех, кто встал на защиту общей для нас Осетии, был и Владимир Келехсаев. В те годы он служил в осетинском батальоне смешанных миротворческих сил. Его командиром был Алан Чуоев-Парпат, который принял решение поехать и помочь северным братьям. Когда ингушские вооруженные формирования вторглись в пригородный район, мы не могли поверить, что такое может происходить в России. В этот день мы были на похоронах, хоронили брата Парпата и только на второй день смогли выехать. Алан Джуев и Валерий Хубулов договорились, что поедет пока Валера, а затем приедет и Алан. Парпат сообщил, что собираемся в селении Октябрьском, но просил его подождать. Помню, селение было поделено на две части. На одной стороне жили осетины, а на другой ингуши. Шла перестрелка. Вдруг появляется Парпат и спрашивает, с какой стороны ингуши и почему мы отсюда ведем стрельбу. Он двинулся в сторону врага, мы, соответственно, за ним. Он был настоящим героем, которому бойцы доверяли. По данным прокуратуры Российской Федерации, в период вооруженного конфликта с 31 октября по 5 ноября 1992 года в результате противостояния погибло 583 человека, 261 числятся без вести пропавшими. Официальная оценка событий 1992 года РСО Алания была закреплена в материалах 18-й сессии Верховного Совета Северо-Осетинской ССР и 2-го съезда осетинского народа. В этих материалах конфликт трактуется как заранее подготовленная, тщательно спланированная, технически оснащенная, поддержанная большей частью ингушского населения Северной Осетии вероломная агрессия бандитских формирований ингушей против суверенной Северо-Осетинской ССР с целью захвата и отторжения части пригородного района и правобережья города Владикавказ, присоединения их к вновь образованной Ингушской республике. Каждый год в эту скорбную дату и на севере, и на юге Осетии вспоминают жертв этой войны. Анжела Кокоева, Зарина Кочева, Диана Техова. Информационный выпуск сегодня. Сегодня вспоминают жертв политических репрессий эпохи Иосифа Сталина, носивших тотальный характер. Чисткам подвергся и осетинский народ, в особенности интеллигенция, представители которой считали себя обязанными стоять за правду до конца. Именно в них искали и находили врагов. Они погибали в лагерях, пав жертвой неоправданных, необоснованных жестоких указов. Итог – изувеченные судьбы многих осетинских семей. 1937 год вошел в историю огромной страны как один из самых трагических периодов – репрессии, расстрелы, долгие годы ссылок и тюремных заключений. Но даже этими словами невозможно описать всю трагичность тех событий. По всей России и теперь уже в бывших республиках Советского Союза вспоминают жертв политических репрессий. Вспоминают, потому что такое невозможно забыть. Борьба с врагами велась по всему Советскому Союзу, но особо она коснулась республик, входивших в Союз, в их числе и Южная Осетия. Если учитывать фактор малочисленного народа, то можно представить, какую потерю понес народ, из числа которого было репрессировано более 400 человек. Конечно, не все репрессированные были расстреляны, но большинство из них погибло от холода и голода в лагерях и тюрьмах, так и не узнав, в чем была их вина перед центром. Ведь, как сегодня показывают многочисленные документы и факты, большинство репрессированных были арестованы по нелепым обвинениям. Особую роль в карательных операциях сыграло доносительство.
Многим нашим соотечественникам посчастливилось вернуться на родину благодаря так называемой хрущевской оттепели, когда выжившие в лагерях репрессированные были реабилитированы. В их числе и был Владимир Ванеев, человек, который в 50-х годах возглавлял подпольную организацию «Справедливость». Организация боролась за сохранение национальной культуры осетин, языка, которую грузинский шовинизм старался уничтожить. Ванеев и его товарищи были арестованы в 1951 году. Это было настоящее рабство. Мне дали 20 лет. Мне тогда шел 21 год. Такая маленькая нация, и такая у нас была интеллигенция. Это было просто, это чистая душа интеллигенция. И уничтожена эта интеллигенция. Десятилетия. Это были настоящие преданные народу люди. Настоящие борцы. Сашорт говорит, Сашорт. Нельзя забывать такие трагические даты. Это наша история, которую должны знать потомки. Ведь не зря после такой трагедии нация смогла выжить и встать на ноги. Роза Тедеева, Александр Кочиев. Информационный выпуск сегодня. Служба внешней разведки 15 лет на страже безопасности государства Аланя. Разведчики готовы в случае необходимости адекватно реагировать на вызовы и предотвращать угрозы. Их труд в становлении государственности трудно переоценить. В честь юбилея сегодня президент Анатолий Бибилов наградил государственными наградами особо отличившихся сотрудников. Алена Оттаева продолжит. В честь празднования 15-летия со дня образования службы внешней разведки Республики Южная Осетия состоялось торжественное собрание. Президент Анатолий Бибилов поздравил разведчиков с профессиональным праздником, отметив хорошие результаты их службы. Глава государства подчеркнул, что благодаря таким ребятам мы смогли отстоять независимость нашей республики. Уважаемые сотрудники службы внешней разведки, дорогие гости, ветераны, я от всей души хочу вас поздравить с вашим праздником, профессиональным праздником, пожелать вам доброго здравия, бодрости духа и выполнения тех задач, которые перед вами ставит руководство республики и которые, в принципе, перед вами ставит народ Республики Южной Осетии. В самые тяжелые для нашего народа времена сотрудники службы внешней разведки республики одним из первых встали на защиту Родины, с оружием в руках отражая грузинскую агрессию, проявив при этом мужество, стойкость и отвагу. Многие из этих ребят удостоены высшими государственными наградами. Руководитель службы внешней разведки Алексей Варзиев от имени всех сотрудников выразил слова благодарности президенту за оказанное доверие и всестороннюю помощь и заверил, что добросовестной службой они будут оправдывать высокое доверие руководства страны. Работа нашей службы не имеет внешних проявлений своей составляющей, но необходима для мирного созидания молодого государства Республики Южная Осетия, государства Алания. За относительно спокойное время с момента признания республики ни на минуту не прекращается незримое противостояние спецслужбам Грузии и их зарубежным покровителям. День празднования профессионального праздника 15 лет основания службы внешней разведки хочу пожелать личному составу дальнейших успехов в оперативно-служебной деятельности, здоровья вам и вашим семьям, карьерного роста, мира в деле обеспечения безопасности Южной Осетии. Наиболее отличившиеся в профессиональной деятельности сотрудники службы внешней разведки были награждены медалями во знаменование десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии. Алена Оттаева, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. Зрителями интересного действа под названием «Сатана и Кабит» стали бабушки и дедушки учащихся Дзаусской средней школы. Мероприятие, которое ребята подготовили, было посвящено остинским обычаям. Для нравственного и культурного воспитания подрастающего поколения необходимо проводить как можно чаще такие праздники и обряды, уверены организаторы конкурса «Сатана и Кабит». Ведь с помощью таких мероприятий открывается отличная возможность приобщения детей к истокам остинской национальной культуры. Девочки показали свое мастерство по приготовлению традиционных остинских блюд. Юноши – умение правильно произносить традиционные тосты молитвы. Ребята демонстрировали и владение остинскими национальными танцами. Представители каждого класса старались преподнести себя и свои работы так, чтобы в конечном счете одержать победу.
На столы были выложены исконно осетинские блюда. Традиционные 3 пирога, осетинское пиво, сыр. Был выставлен и заден, который готовится из проросших зерен пшеницы и меда и многое другое. Большое спасибо, ребята, за то, что вы так ответственно подошли к этому празднику. Говорят, что наша молодежь ничем не интересуется, но вы сегодня доказали обратное. Если учить физику и математику на осетинском, не стать настоящим осетином, но соблюдая и почитая традиции своего народа, станешь достойным осетином. Проводить такие праздники необходимо, ведь через фольклор детям прививается любовь к родине, вкладывается знание о культурных традициях своего народа. Эльвира Тибилова, Ляна Тедеева, Лариса Битеева. Информационный выпуск сегодня. Далее узнаем прогноз погоды на завтра, 31 октября. Завтра по всей республике ожидается ясная погода. В Знаурском районе днем плюс 16, ночью плюс 8. В Завском районе днем плюс 16, ночью плюс 3. В городе Квайса днем 17 градусов тепла, ночью плюс 4. В Ленингорском районе днем плюс 18, ночью плюс 6. В столице республики в Цхинвале днем 18 градусов тепла, ночью плюс 5. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Джуоева. Желаю вам всего доброго и до свидания.